Рис, что-нибудь случилось? Нет. Просто я хотела еще минутку с тобой поболтать прежде. Прежде чем начнется. Выше голову. Дикая охота ослабла. Нет, давай не будем говорить о битве. Просто обними меня. И скажи что-нибудь. А ты знаешь, что недалеко отсюда есть маяк? Геральт, ты хочешь, чтобы мы... Нет, ну, может, не прямо сейчас. Я просто хотел сказать. Я хотел сказать, что с тех пор, еще со времен Новиграда, каждый раз, когда я вижу маяк, я думаю о тебе. Поверить не могу. Ты сказал что-то романтическое. Ты Геральт из Ривии. Минутная слабость. Только умоляю, не допусти ее в бою. Если с тобой что-то случится... А ты не думай об этом. О чем, по-твоему, я должна думать? Представь Эмгыра на параде. Без одежды. А, Геральт, когда ты пытаешься шутить, и такой милый? Пытаюсь? Я бы попросил. Отличная шутка. Конечно. Я тебя люблю, ты знаешь. Хочешь, чтобы я расклеился? Цири будет надо мной смеяться. Ну давай. И я тебя тоже.